Цієї суботи, 30-го числа в другій годині дня, усіх запоріжців запрошують на свято родинного здоров'я. Відбудеться те свято у е, парку відпочинку Дубовий гай. І про це свято вже найближчим часом будемо говорити із тими людьми, хто завітав до нашої студії. А це і організатори, і е, скажімо так, керівники, лідери волонтерського руху, які роблять то свято в дубовому гаю. Доброго вам ранку, дівчат. Ну от від Червоного Хреста власне. Відбувається організація цього свята, і давайте з першого, спершу одразу з'ясуємо, що було за мета, яка була мета для того, аби таке свято 30 квітня організувати. Діло в, в тому, що в місяць місячники Дід Красного Кріста зв'язку з тим, що праздник 8 восьмого. Апреля, 18 апреля это был всеукраинский праздник Красного Креста, и 8 мая будет Международный день Красного Креста. И в связи с этим мы посвящаем праздник семейного здоровья в Дубовке и приглашаем всех жителей нашего города на этот праздник. Но мы с Мариной занимаемся праздниками доброты каждый месяц. Да, вот, да уже да. уже наверное скоро два года будет, как мы организовываем эти праздники. Но... Вот Яна у нас как организатор. Еще у нас есть председатель Красного Креста Александр Ирина. Да, это Александровская районная организация. Вот и у нас много волонтеров, которые принимают участие всегда. Ну, в каком формате ведь, ну, <связь> эти праздники добра. мы проводим для особых групп детей. Это малообеспеченные семьи и дети из э, зоны АТО. А сейчас мы хотим показать городу, как мы организовываем для того, чтобы привлечь больше волонтеров к нашей работе. И приглашаем всех жителей города. Ну, вот, э, цель в том, чтобы показать людям, чем мы занимаемся, и привлечь еще больше к нам людей, чтобы мы делали, ну, творили добро. Какие самые напрямки будут 30, трав... 30 квітня. Будут мастер-классы, вы выступления, выступления групп вокалистов, мастер-классы по толерантному отношению к людям ограниченных возможностей. Будет мастер-класс по больничной клаунаде, который мы тоже проводим. Будет у нас Марина будет вести мастер-класс с детьми. Там, там нет, это будет мастер-класс для родителей. Называться он будет Фотографируем детей играючи. Uh -huh. вот, потому что родители, как бы, это основные фотографы для детей, да, но не всегда не умеют это правильно делать. Что <с <с дети <с на <с самом деле фотографироваться абсолютно не любят. Даже если родители говорят, у меня ребенок любит фотографироваться, он, он просто позирует. А именно словить эмоцию, вот такая своего рода фотоохота, потому что это самые ценные снимки. Вот мы еще у нас, мы набираем также фото волонтеров, вот Яна проводит у нас курсы для фотографов-волонтеров. Эти курсы абсолютно бесплатные. Единственное условие человек должен сделать несколько выходов вот на, на, на наши мероприятия, потому что сейчас вся информация она в социальных сетях распространяется, и нужны э, фотоотчеты. Uh -huh. вот, мы э, вместе с Яной тоже фотографы наши запорожские. <запорожские> Я детский, она э, фотограф более женский, хотя всеми направлениями занимается, это такой универсальный человек. Вот. И у нас уже очень много запросов, мы сами не справляемся, поэтому решили набрать уже других людей, которые будут нам помогать. То есть э, свято, оно не только святковое, еще и Ну, мы представляем да, свои направления, которыми мы занимаемся. Также будет и первая доврачебная помощь, мастер-класс по первой доврачебной помощи. Вот. Будут мастер-классы для детей просто ну, развивающие. Вот. И будут активные игры для семей, потому что ну, очень много внимания, мы, э, вернее, очень мало внимания мы уделяем своим детям, играя с ними. Вот, и, ну вот как бы мы выучаем их. Почему выховываем Да, да. Мы, не да, мы больше их как бы снабжаем тем, что нужно, а не тем, что на самом деле им нужно наше внимание. А не то, что мы стараемся дать больше всего. То есть, скажем так, святковая программа, она была розрахована и складывалась, власне с тех, ну з запросов, в есть в суспільство. Да. Что хочуть люди, те вы им даете. Да. Наскільки на вашу думку відповідно програма буде така от наповнена більше іграми, буде більше там корисної сервісної інформації? Чого буде більше ну, в, в світі? паралельно? буде йти концерт. це буде з 2 до 6 вечора. буде на... Большой, вот, на главній поляні. Вона в дубові рощі значить буде концерт, і параліна буде ті майстер-класи. и обучающие мастер-классы и развлекательные для деток. Каждый может и... пойти туда, да. куда ему хочется. То угу. есть либо если э, это семейное направление, семья не может оставить ребенка, они идут на семейный мастер-класс. Если нужно оставить детей, чтобы они там больше поварились с другими детьми для социальной адаптации, а, а с тренером, который будет вести мастер-класс для деточек. Кто-то хочет посмотреть концертную программу, будет смотреть концертную, как-то так. Выступления также танцевальные, у нас будут группы выступать. Ну, вот. Да, будет танцевальная студия «Вайп» и танцевальная студия «Ронда». В гостях и будет выступать также детки из Центра творчества Александровская районная администрация. Районная администрация. А, а что касается вообще мастер-классов, намагалась их подраховать? Вот будет там 20 мастер-классов, или 10 мастер-классов? Ну, приблизительно около 10 будет мастер-классов. Угу. Вот. таки, направленности да. кожен, для, для разной, да, для разные, ну, Для разных людей, для разных направлений, чтобы каждый нашел что-то свое, кому что нравится. Okay. Может, Да, до речі, щодо такого ну доволі масового дійства до того я зрозумів, що були менші дні добра. А от такі от масові не переживаєте? Що багато людей, багато майстер-класів mm, да, ну, ні. Якби как бы, просто ми вже давно тим займаємося. Я думаю, що кожне хватить свою какую-то аудиторію людей, забере їх на сідаю. все, потім ну а після цього можна буде очікувати частіше, ну і більше власне від вас днів добра. Не, у нас дело в том, что праздники добра проходят каждый месяц практически. 2000 mm -hmm. До... Да, ну, с 2014 года. Маете на вазе еще самые вот такие, х, вот такие вот, вот массовые. Вот Массовых. Ну, не знаю, насколько у нас будет возможности и сил. В зависимости от того, сколько людей к нам еще подтянутся, чтобы нам помочь в этом деле. Потому что вот Два года да. мы, Марина, <laughs> я и председатель Красного Креста Ирина Блинова, большинство этим занимаются. В вот крем фотографии, что еще вам потребно, а, чем еще может помочь люди? Ну, Дело в том, что нам нужны, вот нет никакого там ограничения по возрасту, нам нужны как и студенты для того, чтобы обучаем мы больничные клаунаты, да, мы делаем выходы а, периодически в больницу, в областную, ездим в топ-диспансер к деткам, вот ездим АТО к деткам, либо ездим, либо приглашаем к себе, ищем спонсоров и на какой-то территории проводим праздники. Вот. На самом деле не надо там каких-то знаний. Если ты готов подарить капельку тепла, поддержать ребенка на руках, это уже ну, как бы тоже выполненная какая-то задача. Вот. Поэтому ну, как бы мы собираем всех, кто хочет нам помочь, без разницы какой возраст и чем может помочь. То есть каким-то вниманием, поддержать ребенка за руку, погладить по голове, ну как бы вот. Ну кто-то кто может. Да, любой тебе. человек может нам помочь прийти, да. Знайдете завдання, якщо що. Звісно, да, любое. вже зараз, наприклад, заявки на, волонтер... на волонтерство пізно ну, там подавати, чи... чи можна просто прийти вже 30-го і сказати, помочь. що так. Да? Можна прийти допомогти, навіть пойти руки, помити, витерти влажною салфеткою, це вже буде допомогу. Тим більше ми будемо нарисувати пальчиками і красками, я думаю, що там буде кому руки витерти. Мені здається, що свято дійсно таке 30 квітня, в 14. 12... 14-й годині в дубовці буде надзвичайно теплим, теплим і сердечним. Тому надзвичайно дякуємо вам за те, що прийшли нам про нього розказати. Сподіваємося, що е, дійсно багато бажаючих з'явиться поспілкуватися із вами, згадати про те, що зі своїми дітьми варто гратися, навчитися чомусь новому. І е, врешті, це таке, от буде імпульс доброти для нашого міста. Тим більше що напередодні великодня, усього найкращого вам бажаємо. Переходимо до чергової рубрики. Будем узнаваться про биографию Леонида Верещагина, фіз, фізика, физика, ученого физика.